Настоящие сладкоежки всегда найдут повод, чтобы полакомиться любимыми сладостями, но существует особый день, когда шоколад становится центром всеобщего внимания, и его можно съесть море, и не беспокоясь о лишних калориях. Этот день не всеми любимый Новый год или собственный день рождения. Самым сладким, самым вкусным, самым любимым праздником сладкоежек стал День шоколада, который во всем мире отмечается 11 июля. Не забудьте поздравить с Днем шоколада друзей и родственников, чья профессиональная деятельность связана с производством знаменитого лакомства, да и просто друзьям, детям, любимой маме излишним не будет вручить сладкие презенты.